портировочных работах на воде, вот, допустим, это я примеры привожу, для чего в будущем пригодится вот этот вот призывный свист. Для портировочных, на воде работ мы, иногда вот такую слепую подачу делаем, такое есть упражнение. Закидываем в заросли водоема тушку утки и направляем собаку в ту сторону, чтобы она, а, переплыла это водоем, и зашла в заросли и нашла там эту тушку утки. И иногда бывает, довольно часто мы направляем, она как неверный курс взяла. Вот. Мы знаем, что утка там, она вот где-то вот так идет. Мы должны ее поправить. Вот для этого вот этот призывный свист очень пригодится. Мы делаем такой. Она оглянулась, и мы даем команду направо, допустим, или налево.